Приятно снова видеть деревья. И снег. Пусть даже издалека. Помнишь, как мы охотились на быков на хребте ледяного огня? Всегда было мясо, кругом кипела жизнь. Разве не странно, что мы лишились всего, когда Гул'дан пришел к власти? Один орк не может погубить целый мир. Ты уверен? Посмотри вокруг. Тебе это ничего не напоминает? Из-за его колдовства земля умирает. Друг мой, если наш народ хочет обрести здесь дом, Гул'дана надо остановить. Мы недостаточно сильны, чтобы одолеть его. Нет. Нет. Но с помощью людей у нас есть шанс.